Зараз на цій сцені буде проєкт на Ламані. Я не буду довго розмовляти, я дам слово Антону. Еще раз, привет, не давай! Давайте еще. Не давай! Чамбарова! Есть люди, которые на площади, немного помогут. Отодвинуться чуть-чуть вот так рождения. Да, у нас их будет немножко опасно. Приехали. Если готов, ребята, Днем города. Сейчас будет выступление группы, молодой группы Днепродзержинска, которая называется «Жанр». Вы, наверное, если были в той области праздника, вы, наверное, уже слышали, ребята даже порвали струну. Очень крутая группа, очень интересно они играют. Ребят, можно уже подниматься. Да, сейчас будет происходить выслушка, им необходимо это